Здравствуйте, слоны, чего вам угодно? Нам угодно сена и сырой воды, милые слоны. Вот слоны, вода вам, вот слоны вам сена, сладкое, как мед. Здравствуйте, коты, чего вам угодно? Нам мышей угодно, жирных и больших, милые коты. Вы уж извините, мы мышей жалеем, пусть они живут, пусть они живут. Говорит король сурово, не давайте мне жаркого, не давайте даже рыбу фиш. Я ничьей не жажду крови, я добра хочу корове, я хочу одной моркови лишь. Желаю есть один салат, капусту и шпинат, причем не на престоле, а на стуле. Желаю рыбку в вышине, желаю птичку в глубине, желаю зайчика в лесу, а не в кастрюле. И король, надевший туфли, целый день ходил по кухне вместо сабли с вилкой на боку. Ни капусты, ни шпината, ток зайцы и цыплята, и олени в собственном соку. А он желает есть салат, капусту и шпинат, причем не на престоле, а на стуле. И чтобы рыбка в глубине, и чтобы птичка в вышине, и чтобы зайчики в лесу, а не в кастрюле. Караул, скорее на помощь, королю потребен овощ, пастернак, турнеп, селерис. Он худеет, он хиреет, а вокруг никто не верит, что все это вовсе не каприз, что он желает есть салат, капусту и шпинат, причем не на престоле, а на стуле. Желает рыбку в глубине, желает птичку в вышине, желает зайчика в лесу, а не в кастрюле. А в прихожей королевской два лакея с рожей мерзкой день и ночь хрустели напролет. И капустой, и редиской, почитая слишком низкой эту пищу для своих господ. А он хотел поесть салат, капусту и шпинат, причем не на престоле, а на стуле. И чтобы птичка в вышине, и чтобы рыбка в глубине, и чтобы зайчики в лесу, а не в кастрюле. И чтобы рыбка, и чтобы птичка, и чтобы зайчики. Сказал в письме или словом, отчего печаль присуща коровам, отчего лежит она, в поле не скачет, отчего мычит она, будто плачет, а с чего корове той веселиться, и удой плохой, и надо телиться, если кормят их бедняк только сеном, а ежели что не так по спине. Поленом. И поля зовут, но бежать не стоило, все равно найдут за рога и в стойло. Если с детских лет коровьи души лечит старый дед кнутом пастушьим, ежели веру в чудо у ней убили, ежели было худо и не любили, и ежели даже кто-то холит и нежит, так это только тот, кто потом зарежет. Я ее ласкал и кормил шоколадкой, а себя терзал ужасной загадкой, что вот она моргает и не понимает, что взгляд ее мне что-то напоминает.